родники такие большие, Валачо. Чистая вода. Сейчас будем купаться, пришли с Александром, сыном, с нашим другом. Там они готовятся, чтобы нырнуть. Уже немножко прохладно, но вода одной и той же температуры. Настоящие природные такие удивительные места. Когда смотришь на такую прозрачную воду, чистую, хочется, чтобы наше сердце, душа были такими же прозрачными, чистыми, искренними.